по встречной. Часы, которые идут направо. Часы, которые идут налево. Опять их встречный ход затормозил движение жизни. Лишь только верное движение вошло в струю, и равномерно бой их доносился, и каждый час, и даже пол, как вихри снова закружили и остановили ход времен. Опять и в безвременье? Часы стоят. Они стояли долго. Потом пошли так энергично сами. Я веселилась. Так загиб времен исправлен был. Полозья времени устремлены вперед. И вот опять на встречную полозью завернули. Конфликт времен не может разрешиться. То в прошлое по встречной полосе, то в будущее по прямой. Уже часы есть продолжение меня. По встречной полосе.